Меня зовут Виталик, я представитель команды по Божий» и служитель Киевской еврейской христианской общины. И в преддверии такого праздника у еврейского народа Нового года хотел бы рассказать несколько вещей буквально. И вдруг кому-то это применится в жизни. Знаете, это время, там, 10 дней до Нового года называется «Дни трепета», «Дни, когда Господь говорит, обратите сердца ваши на пути Когда каждый верующий, не только кто из народа Израиля, но каждый, каждый верующий в воду начинает смотреть в свое сердце и искать те ошибки, которые он сделал за прошлый год, он не возможно за всю свою жизнь. И каждый, кто обращается к Богу с помощью, Господь открывает грехи наши, и он же благодаря жертве Иисуса Христа дает нам жизнь. И вот об этом мы сад наши в футболке, что Иисус есть жизнь. Вы знаете, каждый человек слышал о Боге, но не каждый э, знаком с ним лично. Я вот каждому желаю пережить его близость, каждому желаю знать его лично, своего спасителя, своего Бога, как, э, того Бога, который может сделать в вашей жизни все. Ведь он всем здесь весь несущий. Поверьте мне, он все видящий, все знающий. И если есть у кого-то какие-то боли и есть зависимости, он освобождающий от этого всего. Каждый, кто обратится к нему, он получит эту свободу. Но желательно это сделать всем сердцем, всем разумением, всеми своими силами и всей своей душой. Как говорит первая заповедь, возлюбви Господа Бога своего. Знаете, и сейчас Каждый из нас знает, что в нашей стране идет война, убивается много людей, люди теряют ресурсы, как финансы, дома, и, ну, самое важное в жизни. Каждый из нас он потерял кусок своей жизни в этой войне, и, и только да. один Господь может утешить вас. Ни алкоголь, ни наркотики, ни другие люди этого сделать не могут. Поэтому, если кому-то тяжело, трудно, обратитесь к Богу, поверьте мне. Он может это все изменить в вашей жизни. Каждое ваше поражение может превратить в вашу победу. Будьте к этому открыты, призовите Его имя. Измените свою жизнь, мечтите следовать за Его светом. Пусть этот свет изольется в каждый дом, в ваши дома и в каждый дом нашей страны. И наступит долгожданный мир во имя Иисуса Христа.